Вот пациент у нас Samsung S821. Пробуем снять насос через днище этой машины. Крутим два болта. Наклоняем машинку с противоположной стороны. Откручиваем винтик днище. Так, вот насос. Патрубок. Нажимаем. Самозатягивающие хомуты тут стоят. Вон она, вода потекла. Здесь две клеммы, тоже снять. Ну что, я хомут. Так. Ну вот насосом. Вообще работа по снятию и замены насоса 5 минут вообще. Кто платит по 2000 за замену насоса, я не знаю, это слишком много это. Сейчас его посмотрим. Вот стоит он. Это откручивается.